наш дорогой дружок Сеня. Сеня! На! Бизит, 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 бизит. Красавчик ты мой. Этот красавчик. Вчера легли спать пораньше. Ну, пораньше это у нас раньше 12 уже нормально все. Хотя бы за 15 минут до 12 это уже пораньше. В общем, легли спать пораньше. Вот. А Сеня всегда ждет. Он знает время примерное, когда надо ложиться спать всем. И начинает меня ждать, когда я приду и лягу. Только я легла, Сень как захрапел на всю комнату. Прям конкретно. Там в темноте просто все равно это было не снять. Но храпел он вообще атас просто. Пришлось его разбудить. А с утра у меня попугай разорался. И Сеня искулился, гулять хочу. Концерт целый мне устроили. Концертники.